Иди, мой хороший. Сегодня мороз до 30. Входила, раскладывала по кормушкам. Думала, никого не будет. А тут надо же, вот он, маленький. Поздно так вообще не ожидала белок. А тут вот синицы подлетели. Ой, ты моя хорошая. Ну, а ты? Вышла одна белохвостик. Это девочка маленькая. Вся такая прямо взъерошенная, холодно. Вот так сейчас немножко уже... О, схватила, улетела я. Ну давай, еще одна, давай. Ну замерзла рука, все, убираю.